Какой вклад именно ОПГ «Ахмат» в нашу мощно сцикливую героическую операцию? Втушительный, Дон. Мы расстреляли 1500 кустов, да? Ты что, мне не веришь, Дон? Я наберу Апти-Анал Павлинова, Дон, и он докажет, что они все как дикие двери, Дон. Потом дорисуйте на графике автомат и кучу погибших укронацистов. Ой, Потом докажу, Дон. Не хочу отвлекать, у них там важное военное влечение, Дон. пиздеж.